Майже щодня кожен з нас зустрічається зі стресовими ситуаціями. Та й сам цей термін означає сильний, як правило, негативний вплив на організм. Стрес направляє більше крові до скелетних п'язів, що за своєю природою покликані допомагати людині захищатися або тікати. Відповідно, інші органи в цей час крові недоотримують, тому погіршується стан шкіри, сповільнюється травлення, а отже, і обмін речовин. Та це тільки невеликий перелік проблем, які викликає стрес. Стрес може стати причиною близько 90% захворювань. Під стресом ми звикли розуміти нервову напругу, проте в першу чергу це універсальна фізіологічна реакція на достатньо сильні подразники. Справжній стрес стан серйозний. Він має свої симптоми і фази від підвищеної активності до виснаження, а тому цей стан просто необхідно коригувати. Как бороться с стрессом, как налаштувати себе на позитив и, врешті-решт, как изменить своє жизнь на краще. Все это знает наш гость. Відомий астролог, психолог, автор циклу лекций и семинаров 12 Руслан Нарушевич. Руслан Альбертович, доброе утро. Доброе утро. так сегодня много говорится о стрессах. Правда ли, что стресс действительно очень плохо влияет на организм человека? Однозначно нельзя ответить на этот вопрос, потому что стресс, если он непродолжительный, то он имеет эффект того, что мы называем, особенно мужчины любят так это, этот термин, называть это адреналинчик. Да? То есть ну, непродолжительный означает порядка, может быть, от пяти минут до часу. Он может мобилизовать все ресурсы, ресурсы реакции человека, ресурсы его мускульной силы, ресурсы его даже интуиции, и помочь решить самые нерешимые в обычных обстоятельствах проблемы но если стресс затянулся он становится разрушительным однозначно и вот вопрос в том здоровая ли доза стресса в жизни человека или нет и для горожан для жителей больших городов стресс это всегда затянувшаяся разрушительная сила и поэтому он разрушает в первую очередь здоровье и отношения а вы так много говорите о женском счастье в своих mm -hmm. лекциях, а вы говорите о семейном счастье. Вот как вы думаете, наши поступки и наше здоровье вообще взаимосвязаны между собой? Они взаимосвязаны напрямую, потому что этот мир он, он источник стресса, то есть сам по себе. И вопрос не в том, чтобы найти такое место на планете, где не будет стресса. Его нет, его нет. Но вопрос в том, чтобы найти поддержку, такую, когда, при которой человек живя в этом мире, напол, в течение дня всего наполняя стрессом, чтобы в конце дня хотя бы получить поддержку и защиту и восстановиться от него. И таким местом является семья, таким местом является дом. А как понять, что у человека стресс? У а, человека придется эту категорию разделить на две: у человека женщины и у человека мужчины. Чтобы понять, что стресс у человека мужчины достаточно увидеть его в бездействии. Стресс на мужчину имеет, это очень важный фактор, который предотвращает вза взаимные ссоры, увеличивающие стресс. То есть на мужчину стресс действует сковывающе. Такова особенность его психики. Для мужчины стресс это своего рода как, как для летчика, для летчика Мига-2 реактивного самолета сверхперегрузки. Они вдавливают его в сиденье, он становится неспособен двигаться, его, а рот там растягивается, знаете, когда кадры есть. И мужчина его просто придавливает к дивану или к креслу или к интернету. То есть он становится, он входит в ступорное состояние, значит, мужчина в стрессе. С женщиной происходит абсолютно противоположное. Она начинает носиться, как МиГ-2. Она приходит домой, она отстегивает эти ступени, ракетные ступени своих сумок, да, в коридоре она идет, берет губку, тряпку, она наводит порядок, она заходит во все комнаты, и она раздает рекомендации, делает замечания о непомытой кружке, о небобранной комнате, выключите это, уберите там. То есть стресс женщины активен, и когда в семье женщины и мужчины находятся в стрессе, то это очень опасная ситуация для отношений. Почему? Потому что если они не имеют знания, они угробят друг друга. То есть женщина, когда она приходит и видит мужчину лежащего, она понимает, я провела день на работе, я в стрессе, мне нужна поддержка. Больше всего женщине помогает. А он лежит? Он, когда лежал, и вроде бы он уже належался, и он собрался встретить жену, предположим, он отдохнул в эти промежутке между своей работой и приходом жены. И вдруг заходит МИГ-2 и начинает летать по квартире с тряпкой, со шваброй, с, с инструкциями, с упреками. Его эти перегрузки увеличиваются, они вдавливают мужчину в диван. Просто, он просто чувствует, что он не может встать с нее. И этим он увеличивает стресс женщины. Но все-таки можно как-то с этим справиться? То есть что вы рекомендуете? Первое, конечно, это знание, это простить близкого человека за то, что он в стрессе. Потому что мы не виноваты в том, что стресс. Стресс – это этот мир. Поэтому... Чтобы помочь близким, как справиться, нужно поменять места, роли местами То есть, нужно... То есть женщине лечь на диван, лечь на диван. А, а мужчине активно заниматься чем-то а, для... Хорошее средство, мужчина видит, что приближается женщина в стрессе, он знает, что у нее тяжелый день Он берет швабру, он берет мочалку, он берет что-нибудь, он встрачает ее в дверях сразу Он только открывает дверь, хватает у нее сумки и начинает что-нибудь мыть С дуру То есть эта динамика, она действует успокаивающе на женщину Потому что если женщина чувствует заботу, стресс сразу уходит как только женщина чувствует заботу, мужчина стрессу уйдет на убыль, когда он чувствует доверие. Что мне импонирует в ваших семинарах, в ваших лекциях, это то, что вы большое внимание уделяете тому, чтобы женщина была счастливой. То есть mm. вы учите женщин быть счастливыми. Существует целый список, mm. чего нужно делать женщине с утра и до вечера, чтобы хорошо себя чувствовать и хорошо выглядеть. Вот давайте mm. поговорим об этом. Древнее знание оно говорит о том, что ум женщины в 6 раз сильнее, чем мужской. То есть, если ум женщины в беспокойстве, мужчина не может быть успешен. Только рядом со спокойной женщиной, мужчина может достиг, достичь успеха. Рядом это имеется в виду в жизни, как с таким спутником жить. Поэтому, когда мужчина понимает, моя жена никогда не отдохнет, если я ее уложу просто на диван. Вот если я уложу ее на диван и скажу, вот тебе мой пульт это вообще вся моя жизнь. Это, это мое сердце, и я тебе принесу чай, или я помою посуду. Как только женщина чувствует заботу, стресс ее идет на, на убыль. На лекции к Руслану Нарушевичу я попала где-то полгода назад, абсолютно случайно. Назначила встречу с подружкой, она меня привела на эту лекцию. Очень позитивный человек. Абсолютно перевернул мои взгляды на то, как должна вести себя женщина, как, о чем она должна думать о карьере женской, о том, какой образ жизни должна вести. И ну, для меня на сегодняшний день его советы э, очень много в жизни поменяли. До жіночого списку входить без малого сім десятків пунктів. Причому більшість з них мають дуже корисні наслідки, адже націлені на те, щоб відволіктися від повсякденних турбот та переключитися на приємні й корисні дії. Жінка має приділяти багато уваги собі та подругам, займатися спортом та отримувати масу позитивних емоцій від кожної прожитої хвилини. У мене є цей список це 69 пунктів. звісно, всі їх виповнять нереально, але пункти дуже… Ну, я думаю, что всем женщинам, которые их прочитают, должны понравиться, потому что там есть невероятные пункты о том, что нужно регулярно встречаться с подругами и заниматься полной ерундой, так и написано. Вот, я считаю, что отличный пункт, а вот, что если бы наши женщины все выполняли хотя бы процентов 20 этих пунктов, но я думаю, что они бы были действительно более счастливыми, ну и мужчины бы рядом пользовались їх енергія, їх настроєння, їх позитивними емоціями. Тобто, життя жизнь була лучше. Жінки, спробуйте хоча б один раз ходити у спа та отримати задоволення від масок і масажу. Купіть собі квіти. Вони знімають негативну енергію. Візьміть кілька творчих уроків: малювання або співу. Та раз на тиждень просто пройдіться по магазинам. Не треба нічого купувати, просто подивіться, поміряйте та отримайте задоволення від свого відображення у дзеркалі. На самом ділі Руслан Нарошевич. Не изобретает велосипед, это не его собственный метод, не его методика. Он пытается изложить глубокие ведические знания, которые пришли к нам более 5000 лет назад, на наши условия, на наши реалии, на наш язык, и дает очень много практических советов. Для каждого человека, который можно, можно использовать в жизни для того, чтобы каждый день становиться более счастливым, он дает советы, как, как вставать, как питаться, как строить взаимоотношения с противоположным полом, как относиться к себе, как относиться к другим людям. И используя эти советы можно реально стать счастливее. Например, Аюрведа mm -hmm. говорит, что нужно встречать солнце, вставать утром рано, и тогда mm -hmm. ты зарядишься энергией, и целый день у тебя пройдет хорошо. Более того, все процессы в организме будут хорошо работать. Я знаю, что Это у вас факт. тоже mm -hmm. есть а, свой такой распорядок дня, который позволяет и хорошо выглядеть, и хорошо себя чувствовать. Mm -hmm. Давайте поговорим о нем. А, дело в том, что здесь тоже есть определенная разница. В целом, древнее знание оно рекомендует, что человек не только должен рано вставать, но, естественно, и рано ложиться. Но в этом смысле более значимо для каждой из половин человечества определенный, один из факторов только. В, этом, в этой связи для мужчин очень важно рано вставать. Главным антистрессовым как бы, фактором режима дня для мужчины является ранний подъем. Потому что ранний подъем дает самое главное качество, которое нужно мужчине – оптимизм. Если мужчина оптимизм имеет, он способен преодолеть стресс, способен преодолеть нагрузки дня. Для женщины оптимизм не является определяющим фактором. Ей достаточно того, что утром стал оптимистично встал ее любимый и оптимистично пошел сражаться с этим миром, а она еще немножко как бы, да, вот сейчас вот утро, поэтому мужчины уже встали и уже что-то делают, а женщины еще смотрят передачи, они общаются, они видят прекрасную ведущую, они насыщаются окситоцином. И для женщины поэтому важнее как раз лунная энергия. Лунная энергия – это энергия, связанная с гормоном окситоцина, женская энергия. И для женщины гораздо важнее правильный вовремя уход ко сну, отход ко сну вечером. То есть ранний сон, говорится, что сон женщины до… Особенно для женщины, это мужчин тоже касается, но для женщины сон с 9 часов до 12 увеличивает ее красоту, привлекательность, миловидность, да? именно не до 12 дня, многие переспрашивают сразу меня, вечер или дня, <свят> сон до 12, да? то есть каждый час сна в это время приравнивается двум часам в течение всей остальной ночи, это идет самая мощная регенерация ресурсов спокойствия женщины, и если женщина ходит по, по, по дому вечером уже и умышленно уже где-то при, чуть-чуть при, пригасила свет, да, чуть-чуть, и она оставила все хлопоты, и в кухне темно, там ничего не происходит больше, всего он ничего не моется, стирки прекращены, и у нее такое настроение уже успокаивается, весь дом успокаивается, мужчина чувствует, что он дома в это время, впервые чувствует, что он дома, потому что это место безопасное здесь, спокойствие, и, все. и она таким образом освещает не только себя, этой лунной энергией, но и близких, позволяя им отдохнуть, и утром мужчинам стать утром раньше, а женской половине семьи, дочерям, женам да, встать чуть-чуть позже, в хорошем настроении. Да. Поэтому есть в режиме дня, вот есть секрет этот антистрессовый. Да. Для мужчин это ранний подъем, для женщин ранний отбой. А вот многие специалисты, врачи говорят о том, что кроме правильного питания, кроме mm -hmm. физических нагрузок, нужно еще, вот вы, кстати, пьете воду, mm -hmm. да, пить достаточное количество воды. Так. так ли это на самом деле? Вот на ваш взгляд это важно? Мы на 80, я не знаю, ученые говорят, на 80 процентов, по-моему, состоим из воды. Было бы странно, если бы что-то еще более важным было бы, да. 80% это означает эмоции. Жизнь человека ⁇ это отношения. Отношения базируются на эмоциях. Эмоции обеспечиваются гормональным балансом, а, горм... а здоровье гормонального баланса обеспечивается водой. То есть очищение, восстановление нужных ресурсов да, оно обеспечивается водой. Кроме того, все зависимости, большая привязанность к складке пищи, там, к курению и так далее, даже к алкоголю, они базируются на том, что новый позыв употреблять то, что, от чего ты давно хочешь отказаться, создает не сам продукт, а побочные его, побочные его продукты, постэффект этого. Например, если человек хочет перейти на вегетарианскую диету, то отказаться ему не сам, не сам калорийность или там что-то в мясе, а токсины, которые остаются после этого продукта. Точно так же происходит со сладостями. И способ избавиться от любой зависимости, по сути, это большое количество, воды. большое количество воды, нормально, это означает от литра до полтора в день. То есть оно позволяет людям сейчас, по-моему, в России, на сайте как раз слушателей моих семинаров «Женщины», они проводят эксперимент двух недель, две недели на воде. Я недавно только узнал, что они решились это делать. они пишут о своих впечатлениях, что значит, если две недели женщина пьет каждый день Литр-полтора воды, да. как меняется ее ощущение, как меняется. И очень многие пишут о том, что мне не хочется того, что я до сих пор считала своей зависимостью. Мне не хочется этого. Есть такой принцип: если например, человеку вечером хочется поесть, нам очень часто вечером хочется поесть. Это означает, что у нас тяжелые эмоции, нам надо закусить эмоции, что является одним из маленьких преступлений против здоровья. Закусывать эмоции является способом разрушать здоровье. То есть эмоциями надо или делиться, или как аварийный вариант их лучше запить. Поэтому очень часто, когда мы хотим есть, вечером, если мы выпиваем большое количество воды, не только за счет того, что потом у нас полный живот, а за счет того, что мы убираем токсичный эффект потребности поесть вечером, да, мы, мы становимся более управляемыми, точнее, сами контролируем больше свою ситуацию. Да. Поэтому вода – это один, один из способов контролировать свои зависимости. И кроме того, это просто способ человеку восстанавливать эмоции. Эмоции, эмоции – это вода. Загально відомо, що збільшення вживання води нормалізує обмінні процеси в організмі та допомагає боротися із зайвою вагою. В середньому для забезпечення фізіологічних процесів щодоби людина має випивати 2-3 літри рідини. На думку вчених, питна вода гарної якості збільшила б середню тривалість життя сучасної людини на 20-25 років. Серед природних ресурсів, від яких залежить існування людства, особливе місце займає вода. Наш організм є електролітичною системою, на яку діють різного роду поля. Вода наповнює клітини і переносить корисні речовини саме туди, де вони потрібні. За день людина має отримувати від 2 до 4 літрів води, в залежності від температури та вологості оточуючого середовища. Порядка 80% крові яка... курсирует в организме человека, оно постоянно находится в капиллярах, выполняя вот эту транспорт, транспортную функцию. Доставить нужные микроэлементы, унести ненужные элементы, унести продукты распада. И вот если вода, ее будет мало, если вода будет такого состава, в котором нет необходимых базовых микроэлементов, которые нужны для состава мембраны клетки, если эта вода будет обладать не той вязкостью, которая нам нужна, то есть она не сможет дойти, добежать, Досачитися до тих клеточки, якою потрібно було би обізпечити, вряд ли людина зможе нормально функціонувати. Отже, здоров'я людини напряму залежить від того, яку воду ми споживаємо. Видатний французький хімік та мікробіолог Луї Пастер стверджував, людина випиває 90% своїх хвороб. Вода може стати причиною серйозних захворювань, а може зцілити від багатьох недух. Хорошая качественная вода, она обеспечивает хорошее поддержание жизненного статуса организма. Потому что если сравнить вот людей, которые пьют хорошую воду, и состояние здоровья людей, которые пьют некачественную воду, оно очень отличается. Вот рассмотрим ситуацию. Приходит пациент и говорит о том, что у него состояние хронической усталости, у него головная боль, что к концу дня он за компьютером, если просидел 8-9-10 часов, он так переработался, что у него нет сил э, встать, и голова кружится. А если он еще и выскакивает каждый час на перекур, как бы а курение тоже является процессом высушивания организма, то к концу дня самочувствие его очень плохое. И вставляется ему диагноз – синдром хронической усталости. Как правило, назначаются лекарства. Это витамины, это препараты, улучшающие мозговое кровообращение. Но никто в этот момент не думает о том, что он просто обезвожен. Потому что 4% обезвоживания дает вот такую симптоматику, как синдром хронической усталости. Мы э, и называемся программа "Житья знаком плюс", то есть жизнь в позитиве. И нам очень mm. хочется, чтобы вот таких здоровых, счастливых, красивых людей как можно было, как можно больше. Как можно а, можно. А, а вот э, ваш рецепт, ваш секрет, можете им поделиться со зрителями? Один из очень таких, я сказал бы, древних рецептов. Они даже он описан как определенный настрой в древних. В текстах, в санскритских текстах, и на санскрите, но ну, мы можем перевод, перевод, переводной вариант использовать. Это «я желаю всем счастья». Если человек утром, встает, встает рано утром, до начала всех дел, до начала того, что накунулся в этот мир полный напряжений, да, полных испытаний, борьбы, какое-то противостояние, и чужих эмоций, даже если ты никому не противостоишь, ты входишь в поток чужих эмоций, которые к концу дня тебя настолько покрывают, что ты уже не отличаешь, где твои, где чужие. Поэтому древнее знание рекомендует ежедневную практику чтения настроев «Я желаю всем счастья». То есть человек 15 минут посвящает этому. Вот тут мы уже одинаковые, женщины и мужчины. Он получает очень мощный заряд на весь день энергии, непонятно откуда. Кажется, что он желал, кажется, что он и отдавал, но в действительности он в течение дня чувствует себя совсем по-другому. Поэтому я желаю всем счастья и желаю, чтобы вы попробовали это. Да? Я благодарю вас за участя в нашій програмі і нагадаю, що відомий астролог, психолог Руслан Нарушевич сьогодні був гостем нашої студії. Залишатися здоровим і красивим легко, якщо знаєш, як користуватися дарами природи. Сучасна ароматерапія це профілактичний, оздоровчий і цілком натуральний спосіб підтримання хорошого емоційного стану та боротьби із щоденними стресами. Ароматерапія ціла наука, але кожен з нас за допомогою аромалампи, свічки та пари краплин ефірної олії, зможе подолати стрес, заспокоїтися або навпаки підбадьоритися. Крім того, ароматерапія допоможе профілактувати багато захворювань. Якщо знати, які властивості має та чи інша олія, можна ефективно використовувати ці знання у повсякденному житті. Наприклад, аромат лаванди, в залежності від потреб організму, допоможе сконцентруватися на роботі, додасть енергії та оптимізму. Грейпфрут дарує шкірі пружності, сприяє росту волосся. Лимон та розмарин тонізують і відновлюють після фізичних навантажень. Доведено, що цитрусові покращують мислення на 10 20 і нейтралізують шкідливі випромінювання. Тож при роботі за комп'ютером ці аромати дуже доречні. А от екзотичний і ілан іланг в змозі пробудити ніжні любовні почуття. За правильного дозування ароматерапія буде корисною і дітям. З лікувальною метою рекомендовано використовувати ароматичні ванни. Вони тонізують, знеболюють, знімають подразнення, покращують обмінні процеси, мають антисклеротичний ефект. Натуральні рослинні олії широко застосовуються в косметології як в чистому вигляді з метою зволоження та уповільнення процесів старіння шкіри, так і для збагачення косметичних засобів, кремів, масок або лосьонів. Крім того, рослинні олії використовують як основу, додаючи до них кілька крапель концентрованих ефірних олій, можна проводити косметологічні процедури і таким чином досягати різноманітного ефекту, тонізуючого, розслаблюючого, омолоджуючого або антицелюлітного. Іще одна підказка, аби запобігти звиканню організму і зниженню терапевтичного ефекту, не користуйтесь однією ефірною олією більше 3-4 тижнів. Рослинні олії це не панацея і в жодному разі не замінник звичайного лікування, а лише дієвий засіб, що посилює ефект оздоровчих та омолоджуючих процедур. Я бажаю вам гарного дня, побачимось завтра!